Мифы про жизнь в Америке, которые ты точно верил. Сейчас расскажу, а ты подписывайся. Первое. В Америке все богато живут. Так может показаться человеку, который живет в стране, где вынужден копить на базовые расходы. На самом деле в Америке очень большой средний класс. Это простые люди, которые живут обычной жизнью по здешним меркам. Второй миф. В Америке все фальшиво улыбаются. В России улыбку прохожим называют лицемерием, а здесь это обычная вежливость. Какие еще мифы про Америку вы знаете?